колесом, смотрите. Елочка. Дерево упало, и она обошла его. О, теперь я как стул сделан, как царь. О, классно. Типа низковатый, да, вот а? те низковатый. Вот. Ой, короеды. Вот этого забери, вот этого. Этот забери, вот этого. Ну, вот, чтобы сохранить короеда, выкопали, чтобы дождь не мочил и солнцем его не это. Также под червей и под бикарасиков. Вот уровень воды, видите, просветление есть, а вы не представляете, какая она вкусная. О, какая вкусная маночка. Ой, как вода. она играет. О, дождик накрапывает. Да, в сумерке уже ничего не видно. Вот так вот, маленький просвет есть. Всё. Вот костерчик ночной.